Спасибо большое. Добрый вечер, дорогие друзья. С вашего позволения скажу пару слов, потому что для меня сегодня очень волнительный вечер. Сидит господин президент, первая леди, которых я хочу поблагодарить сегодня. За то, что утром открылся памятник великому Муслиму Магомаеву. Мы были на этом мероприятии. Спасибо за теплые отношения, за эту память, за эту любовь, за это тепло. Тамара Ильинична, вам отдельное спасибо. Друзья, сегодняшний вечер организован по инициативе господина президента. И вот он нас всех собрал. Это радость и для артистов, которые сегодня выступают, и для вас всех, которые сегодня сделали. И там говорит, большое спасибо. Я сегодня, мне довелось быть на открытии, и Тамара Ильинична сказала такие теплые слова и упомянула песню «Синяя вечность». И этот памятник, он также вечен, как и песня, которая была написана более 50 лет назад. И вы знаете, несколько лет на фестивале «Жара» приезжал один итальянский певец, который после выступления подошел ко мне и сказал: «Нин, а можно я ее сделаю на итальянском языке?» Я говорю: «Я не решаю, я обращусь к Тамаре Ильиничне, спрошу разрешения». Естественно, я позвонил, Тамара Ильинична любезно дала добро, и песня вышла на итальянском языке по инициативе молодого итальянского артиста. Я приглашаю на сцену Алессандро Софино, друзья. Давайте его поприветствуем. Красивый, молодой, поющий. Чао, Алессандро. Say hello. Салам. Ну, всегда, когда поешь песни Муслима Магомедовича, наша основная задача их не испортить. Поэтому мы попробуем. Let's try. Blue eternity. Не понимаю. Я понимаю. Let's go. Thank you, Emily. Море вернулось горам чай. Песни прибоя рассвет пробудил. Сердце как друг, море встречает. Сердце как песня летит в груди. Грустные звезды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Думаю, как я.